очищенный от несовершенных созданий. Какой сектор на очереди? В-740. Населена разумными млекопитающими, именующими себя людьми. Характеристика. Иррациональны, склонны к насилию и войнам. Уровень истощения запасов родной планеты превышает допустимую норму. Согласно нашим данным, планету необходимо пересоздать. Как и всякому другому миру, им нужно дать шанс. Значит, люди. Жители Земли, Творцы постановили, что для блага Вселенной вашу планету необходимо пересоздать. Все виды, населяющие этот мир, будут стерты. У вас есть шанс доказать свою пригодность. Выберите достойнейшего из людей. Был выбран достойнейший из людей, тот, кто докажет нам, что люди имеют право на существование. Я думал, ты будешь повыше. Даша. Что это? Рука. Я вижу, что это рука. Зачем это здесь? Ну, я хотела вас поприветствовать, у нас уже не земля. Довольно. У нас нет времени на эти глупости. Мы должны начинать. Людей приговорили. Вы являетесь опасными паразитами для своего мира. Скажи мне, зачем вы уничтожаете родной мир? Зачем поганите свою планету? Истощаете ресурсы? Это нелогично. Это глупо. Но я не смогу вам это объяснить. Я не понимаю, почему мы так поступаем. Но мы любим нашу природу, мы любим нашу землю, воспеваем ее в песнях и слагаем на ней стихи. Я могу показать. One, two, 3, 4. В руках чарующего леса, где солнце льется сквозь листву, есть неизведанное сердцем прийти к нему. Лишь по мосту, мост между светом, тем и тенью, к нему дорога далека, преодолеть ее возможно, когда солнце встретит луна. Увидим мы рождение нечто, окуда миром свет и тьму. В руках чарующего леса, где солнце льется сквозь листву. Откроешь ты таверны двери, стране проклятой земель, и удаляясь под покровом
хмель. Белый шарм греховных судеб лег пеленой на изумрудный фон. Сатиры нюх, что с ними будет, воздух проник, колокольный звон. Ты хочешь жить подобно лесу, идти одну из стаи ветвей. Ну, как бы не стать тебе тихим зверем, придется держаться корней. Увидим мы рождение нечто, окутав миром свет и тьму. В руках чарующее леса, где солнце льется сквозь листву, сквозь листву, где солнце льется сквозь листву, сквозь листву. Я показала. Показал. Но с далеких звезд мы видим вовсе не это. Мы видим, как ваша планета гибнет, и именно вы ее убиваете. В наших глазах вы даже не варвары. Вы животные. Нет, хуже. Вы противоречите самому циклу жизни, уничтожая родной мир. Знаешь, мне кажется, ты категоричен. Нашей планете миллиарды лет, и так было всегда. А как же теория естественного отбора? Ведь это и есть сам цикл жизни. Пустые слова. Взгляни на людей моими глазами.
Да, вы хуже. Вот мы, например, влюбляемся, и это отличает нас от животных. Влюбляетесь? Поясни. Нет. То есть я, конечно, понимаю физиологическое влечение одной особи к другой, но... Нет, это не то. Любовь? Любовь — это когда тебе тяжело дышать. Когда бабочки в животе, и ты даже не понимаешь, что с тобой происходит. И тебе почему-то постоянно хочется быть с этим человеком. И это действительно сложно объяснить словами. Я могу лишь тебе... Показать. Посмотри мне в глаза, мы устали, нам очень больно, я совсем одна, я была не права, без любви мне больно, я прошу. Каждый день я сердце стесаю, иногда во сне приходи, позови, без любви невольно, не могут жить без любви.
не сходили с ума. Мы одна вселенная, как бы мы не сходили с ума. Заблуждались, терялись, погружались в себя, как бы мы не сходили с ума. Удержи меня, если я упаду. Собирай меня ты по кусочкам. Я упаду. Собирай меня ты, если я упаду. Собирай меня ты по кусочкам. Я упаду. Собирай меня ты. Но если у вас есть эта любовь, почему вы враждуете, убиваете, причиняете боль друг другу? Это нелогично, это неразумно. Несправедлив, бесчестен этот мир. Его жестокие нелепые законы в разменную монету обратив. Любовь и ненависть, и радости, и стоны. Наш подлый жестокий век нет места человеческому чувству. Великие и сильные уйдут, оставив место подлым, злым и гнусным. Да воспарился верный добрый дух в наследство людям, землю оставляя. Остался лишь смердящий злобный звук, грызущийся голодной волчьей стаи. Вновь люди обратились в зверей, вороний гран над этим миром кружит. Ты, жаль, песню ведь не смей. Ты все равно здесь никому не нужен. А может быть, я из другого века, где люди верят в силу доброты, и где душа и сердце человека, и помыслы его всегда чисты. Возможно, я оттуда, где нет боли, где понимают смысл слова «честь», где не играют никакие роли и принимают всех, какими есть. Быть может, я совсем с другой планеты, где небо голубое, нет войны, где души ценят больше, чем монеты, и людям снятся лишь цветные сны. Мне этот мир безумный, непонятен, кругом борьба, куда ни посмотри. Пусть говорят, на солнце много пятен, но пятна эти сверху, не внутри. Я так хочу, чтоб жизнь была светлее, сияли счастьем сердце и глаза, и люди стали чуточку добрее, и научились верить
чудеса. Никто не сумеет увидеть тебя настоящим. Но что в твой внутренний бой не дано ценить стоящим снаружи, пусть даже и рядом стоящим. И в ногу идущим, и в голос поющим. Не быть тебе имя понятым так, как того бы хотелось. Пожалуй, к лучшему. Что там в твоей голове? Но все, что еще не сумелось, не спелось, не смелось, останется строчками в несочиненной главе. Никто не прочтет их, и даже тот, кто нужнее, роднее их всех, никогда, никогда не распутает нить. И не доберется к тебе лабиринтами дней. И все это так больно, что... Как бы тебе объяснить? Представь, вот стоишь ты на выставке экспонатов, свидетелем времени жизни, что отцвела, кричишь: «Я так много знаю всего, ребята!» Но люди тебя не слышат из-под стекла. Для них ты красивая, странная вещь, не больно. Предмет, что совсем бесполезен, хотя и плох. Вся суть моя силится мячиком волейбольным, прорваться к ним через сетку, но снова блок. Я будто бы книга, но смысла во мне ни грамма. Страницы в недоумении теребя, читатель не знает, что текст этот криптограмма. Разгадки, которой нет даже внутри тебя. Представь, ты во сне слышишь музыку-то такую, что моцартский реквием сильнейший превзойдем. Ты скакиваешь с костей, напишешь киску и... И вдруг вспоминаешь, что вовсе не знаешь, но... Представь, ты на сцене пытаешься вывернуть душу, но голос простой даже не появляется. Говорить тебе тяжело, но поешь ты. А люди толпою наружу из зала выходят. Курить. До нелепости противоречивые создания.
Научиться уметь любить, уметь прощать, до конца себя Можно простить. Перейти черту. Каждый день шире. передать, сохранить, проститься. Наши дети здесь еще есть. Затем обнимется земля, затем обнимется земля. Научиться в мире Сердце своим этот мир согрел. Подожди. Довольно. Я увидел достаточно. И что теперь будет? Ваша планета будет очищена, все жители будут уничтожены, а мы займемся восстановлением Земли. Но Взгляни на мир моими глазами. Узри необъятную вселенную, непостижимую даже для величайших умов вашего вида. И в этой необъятной вселенной вы. Такие незначительные, но такие губительные для себя и окружающего вас мира. ты не понимаешь.
Не понимаю и не хочу понимать. Ты должен дать нам еще один шанс. Я докажу, что при всех противоречиях и недостатках мы заслуживаем права на жизнь. Пойдем. Güzel kadın karşıda Kanarca hem yaşadı Asmalı gönül Şimdi bakır karşıda Güzel kadın karşıda Kanarca hem yaşadı Asmalı gönül Şimdi bakır karşıda Aradırdım aradırdım Soramazsın aradırdım Şu güzel günü verdim Yeri istedim Aradırdım aradırdım Soramazsın aradırdım Şu güzel günü verdim Yeri istedim Bir kulacak gözleri, mündeket ve sözleri Mazalı azapları, gülüp duran yüzleri Bir kulacak gözleri, mündeket ve sözleri Mazalı azapları, gülüp duran yüzleri Aradırdım aradırdım, soramazsın aradırdım Şu güzel günü verdim, yeri istedim Aradırdım aradırdım, soramazsın aradırdım Şu güzel günü verdim, yeri istedim Yakıp kalbim öldürmez, yanlarım göze girmez Beyhudadan beyhuda, ortak yürek gündürmez Yakıp kalbim öldürmez, yanlarım göze girmez Beyhudadan beyhuda, ortak yürek gündürmez Aradırdım aradırdım, soramazsın aradırdım Şu güzel günü verdim, yeri istedim Aradırdım aradırdım, soramazsın aradırdım Şu güzel günü verdim, yeri istedim Aradırdım aradırdım, soramazsın aradırdım Şu güzel günü verdim, yeri istedim Aradırdım aradırdım, soramazsın aradırdım Şu güzel günü verdim, yeri istedim
Не понимаю, но теперь все иначе. И что иначе? Все это время, все эти бесчисленные тысячелетия, я видел столько... Я видел миры, охваченные пламенем Творцов. Их жители гибли, не успев издать ни звука. Я был свидетелем того, как галактики рождались и умирали в мгновение ока. И все время я оставался холодным и безразличным. Я не чувствовал ничего. Триллионы загубленных судеб. Неужели все они были подобны вам? Неужели все они так же любили жизнь? Довольно. Я отменю код отклика. Ваша планета будет спасена. Я больше не могу полагаться на свои расчеты. Прощай. В любом случае вы ничему не научитесь, ничего не поймете. Вы уничтожите сами себя.